Итак, здравствуйте, с вами Рит. Давайте посмотрим такой расклад. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Убираем негативные мысли, настраиваемся на расклад. Итак, поехали. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что стучит, что гремит, что на пороге. Вот-вот стоит. Или кто. Итак, поехали. Что стучит? Что стучит? Что стучит? Очень много хлопот будет, получение каких-то известий. Что стучит? Связано с родными и близкими, эмоциональные переживания по поводу каких-то здесь хлопот. Что стучит? Что стучит? В ближайшем будущем вы будете отмечать какой-то праздник, хорошее событие, улучшение хорошего результата. Это стучит. Также из-за которого вы переживали. Что еще стучит? Королева мечей к вам стучит. Здесь с помощью нее исполнятся какие-то ваши заветные желания. Что еще стучит? Что еще стучит? Здесь дьявол. Будет какая-то привязанность. Также вы выберете уверенный путь. Что стучит? Примириться. Здесь в ближайшем будущем вы смиритесь с какой-то ситуацией, да? Какая-то созависимость была. И здесь с помощью этой женщины вы поговорите, договоритесь, да, и выйдете на верный путь, на исполнение каких-то своих планов. Что стучит? Стабильность. Вы уходите от какой-то созависимости, выбираете правильное направление, с которой вы уже давно смирились, да, и здесь что стучит? У вас на пороге стабильность, зарабатывание денег, к вам идут деньги. Что стучит? Что стучит? Императрица. Вы выходите из позиции, где были переживания по поводу близких, родных, где были переживания по поводу своего дохода. И здесь императрица. Вы встаете в позицию императрицы, да? Вот так. Вы уходите от какой-то созависимости. Если даже на вас было какое-то влияние, да, но здесь, в ближайшем будущем, все меняется. Что стучит? Что гремит? Что же у вас гремит? Давайте посмотрим. Что гремит? Что у вас гремит? Конфликтная ситуация с королем мечей. Прорыв через конфликт. Что-то заканчивается, какая-то позиция. Если на вас кто-то влиял, король мечей, здесь этому человеку идет обратка. Или этот человек перекрывал вам все ваши доходы. Что стучит? Здесь доверьтесь высшим силам. Высшие силы здесь все сделают, как нужно. Что стучит, что гремит? Помощь, к вам идут деньги. Также в ближайшем будущем, если кто-то здесь планирует, что-то будет оформлять, что-то будет подписывать. И рядом с вами будут находиться люди, которые помогут вам. Что гремит? Вы очень много будете думать в ближайшем будущем по поводу своих планов. Но здесь думай, не думай. Вы возьмете жезл, да, жезл он приносит удачу, справедливость, также деятельность. И вы с помощью этого жезла, жезл это ваша решительность, ваша настойчивость, да, вы сможете победить какие-то обстоятельства, которые вот встали, можно так сказать, знаете, вот как непреодолимое препятствие. И вы идете в исполнение желаний. Вы преодолеете все сложности, да, доверьтесь высшим силам, люди рядом с вами окажутся в нужный момент, и здесь вы добьетесь поставленных целей. У вас будет исполнение желаний. Что еще гремит? Стабильность. Энергетический подъем, исполнение желаний. Что еще гремит? Здесь дорога. В ближайшем будущем вы куда-то отправитесь. Может, эта дорога связана с родными и близкими. Что гремит? Что гремит? В ближайшем будущем вы будете обговаривать какую-то ситуацию, связанную, может быть, с переездом, может быть, с дорогой, или вы куда-то отправляетесь. Здесь в ближайшем будущем очень много будет обсуждений с третьими лицами. Вы будете обсуждать планы на будущее, которые для вас будут очень актуальны. Что еще гремит? Что еще гремит? Здесь обнуление ваших отношений.
кто находится в отношениях здесь, в ближайшем будущем, что, конечно, будут переживания по поводу здесь. С чем будут переживания? С чем связана бедность, да? Бедность, еще. Ага. Угу. Ну, я хочу сказать, тут будут переживания, да? Здесь вам, в вашу жизнь идут перемены, но переживания будут по поводу отношений здесь. Может так случиться, что вы уедете, да, и на какое-то время расстанетесь. И будет немного здесь тяготить ваше сердце. Что еще гремит? Трансформация. Да, это время, оно не зря вам дается. Чтобы вы осознали, чтобы вы подумали, что-то решили. Что еще гремит? Что еще гремит? Перемены. К вам идут перемены. К вам идут перемены. Это гремят. Здесь идет новое начало, новое развитие. Что еще гремит? Планы. Здесь будет двойственность у вас. Но медленно, но верно вы выйдете из двойственности и придете к стабильности. К вам идут перемены. Но вы это как-то не ожидаете. Но перемены идут с хорошим, позитивным здесь событиями. Но вы будете, знаете, вот... Угу. У вас были свои планы, свои намерения. И вы шаг за шагом их хотели реализовать. Но что-то пойдет не так. Но все равно вы придете к стабильности. Но уже другим путем. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? На пороге у вас высшие силы дают вам шанс. Здесь идет предложение, которое выведет вас в стабильности. И это вам надолго, это вам по судьбе, это вам не избежать. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Давайте посмотрим еще. У вас на пороге король пентаклей. Мужчина. Возможно, с ним не было общения. Мужчина идет с предложением. У мужчины есть чувства. Возможно, между вами не было общения какое-то время. Мужчина идет со стабильностью. Также здесь, что на пороге стоит, здесь к вам идет предложение. Связано с вашей рабочей деятельностью. Кто-то найдет работу, а кто-то улучшит свой финансовый доход. Может, что-то получит какие-то, может быть, здесь, знаете, финансы. Отпускные, может, кто получит. Кому-то вернут долг. Да? Здесь у каждого проявляется по-разному. Также у вас, что на пороге стоит судьбоносные перемены. Здесь вы идете в стабильность. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Получение подарков. Вы будете получать какие-то очень хорошие известия. Или в ближайшем будущем здесь решится какой-то вопрос, связанный с казенным домом. Или из казенного дома, можно так проиграется, здесь к вам идут деньги. Вы получите какое-то известие, если что-то оформляли. Также в ближайшем будущем у вас на пороге мужчина идет с подарком, от него вы получите известие. Что на пороге стоит? Вы выходите из подвисшей ситуации. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Вы сами по себе знаете, что на пороге стоит. Но здесь была подвисшая, будет какая-то подвисшая ситуация, но вам нужно будет, знаете, вот здесь проявить ловкость, смелость, предприимчивость, чтобы выйти из напряженной ситуации, связанной с документальными сферами. Не сидите в позиции жертвы. Что на пороге стоит? Шансы. Принимайте шансы, которые вам дают высшие силы. Да, вы колебаетесь, не знаете, что делать, как это реализовать, да, или как с этим поступить. Но высшие силы дадут вам выход из какой-то сложной ситуации. Да, и этот выход будет в вашу пользу. Все реализуется в вашу пользу. Здесь к вам идут радостные события, также исполнение желаний. Вот так. Это у вас на пороге стоит. Что еще у вас на пороге стоит? Сила. Вы идете, да? Здесь, возможно, кто-то куда-то поедет. Да, сядет вот сюда, вот можно сказать, да, в лодку и уедет. И здесь вы добьетесь поставленных целей, к вам идет очень хороший результат. Да, вот так. Совет вам. Совет вам. Совет вам. Совет вам. Угу.
Совет вам. Ну, я хочу сказать, здесь у вас такой совет. Будьте как король жезлов, да, решительный. Совет вам здесь башня. Здесь у вас идет рост. Я еще раз говорю, кто-то найдет очень хорошую перспективную работу, у кого-то повышение по работе, у кто-то здесь еще будет работать за начальством, может быть, да? Что еще здесь? Какой совет вам? Не рубите с плеча. Не смогу, не получится. Сделайте выбор, и у вас все получится, да? Получайте, здесь совет вам, получайте какие-то знания, проявите свой императорский характер, настойчивость, властность. Совет вам. Избавьтесь от сомнений. Избавьтесь от сомнений. И когда у вас что-то будет получаться, здесь вам нужно будет реализоваться в позиции королевы жезлов. Решительной, страстной, да? И также здесь искать возможность. Совет вам, ищите возможность для нового начала, для нового развития. Не закрывайтесь, берите ответственность. Если кому-то нужно будет чему-то обучаться, что-то заполнять, что-то оформлять, да? Не оставляйте все на потом. Такой совет. Не бойтесь ничего, идите в будущее. Всем пока-пока.